10 главных обманов человечества о жизни в природе. Ложь. Ложь – это главный элемент сегодняшней системы. Можно сказать, системообразующая. Ведь если такое малое количество управляет таким большим, оно может осуществлять это только с помощью лжи. Фактически все, что говорит официальная наука, религия, политика, медицина, СМИ – все это ложь. А клочки и обрывки правды они используют лишь как обертку, фантик, чтобы человек повелся и проглотил очередную фальшивку. Каждое живое существо имеет цель своего существования, смысл жизни. И эта цель может быть реализована только в естественной среде обитания. Город – это не естественная среда обитания человека. Тут шумно и грязно. Здесь человек абсолютно зависим от системы. Абсолютно все его жизненные потребности, как то еда, вода, туалет, жилье, секс, одежда и даже сон, ему недоступны, пока он не оплатит их деньгами. Не выживете вы в городе, вы обречены, вы медленно умираете. Это смерть. Это медленная смерть. Хотите вы или нет, это ваше дело. Я прямо это говорю. Никому из вас не приходит в голову, что ваша жизнь никому, она нужна, пока вы работаете. Пока из вас можно что-то высосать. Вот вы нужны. Как только вы вышли на пенсию, вы должны сыграть в ящик. И к этому все подводится. Именно в городе. Именно в городе. Город так устроен. Питание все ни к черту, вода ни к черту, асфальт кругом, зелени мало, воздух плохой, информационные Да туалет в доме нельзя держать, теплый туалет, это смертельно для здоровья. Из-за того, что теплый туалет в доме, 1000 болезней возникает, садится иммунная система, потому что это мощный информационный удар по нашей ауре, по нашей энергетике. Георгий Алексеевич абсолютно прав. Если ты думаешь, что никто еще не умер от туалета в квартире, то ты ошибаешься. Тело человека рассчитано функционировать до 450 лет. Это знание скрывается от сознания человека. А продолжительность жизни регулируется посредством питания, экологии, медицины, стрессов. Всего того, чем наполнена неестественная среда жизни города. Академик Павлов сказал, что считает любую смерть ранее 150 лет насильственной. Жители городов все отравлены. И даже немедленно, а чрезвычайно быстро умирают. Отравление – это не только съел и сразу умер. Если длину твоей жизни с 400 лет искусственно урезают до 70, это преднамеренное убийство. Фактически, нас всех не просто используют, а планомерно убивают. Такой вот градостроительный геноцид по всей планете. Из книги «Тотальный дауншифтинг» или «Полный апгрейд». Город – это опухоли на теле нашей планеты. Вред, наносимый экосфере городами, также очевиден. Города потребляют в 10 и более раз больше воды в расчете на одного человека, чем сельские районы. В Москве, например, на одного жителя приходится около 700 литров в сутки. Про то, что человек со временем стал человеком антиприродным. Заселившись в городах, он начал просто смотреть в окошко, или на термометр. Похолодало, оденусь, дождик идет, зонтик возьму и так далее. Он начал для себя выстраивать приятные маршруты, строить красивые сады, аллеи, лабиринты и так далее. Вода. Вот весь мировой океан, если за 100% взять, это где-то 95,5% это соленая вода или непригодная к употреблению. И только 3,5% пресной воды на планете Земля. 3,5% на 7 миллиардов, на минуточку. Если бы нам с вами 10-15 лет назад сказали, что мы воду будем покупать в магазине, мы бы не поверили. Не поверили бы. Нам сейчас могут пошутить и сказать, вы воздух будете покупать. Может быть, не поверим, но уже продают. Уже в Японии, например, стоят автоматы, где, бросив денежку, ты можешь подышать чистым воздухом. Это два. Когда я вижу, как Кавказские горы размерами с 3 города, мусор, тлеющий, чадящий, воняющий. Потом я сажусь на транспорт, проезжаю несколько часов и въезжаю в город, где гламур, где, фирменные всякие эти штучки, коктейли.
Как будто мы собрались, накрыли себя немножко каким-то колпаком, огородились какими-то стенами, еще немножко, еще чуть-чуть, только бы не смотреть в эту сторону. Цивилизация потребления, да, привела к нас к чудовищному состоянию ума. Если мы посмотрим вокруг себя, на себя, рядом, вокруг, посмотрите, это все мы вышкребли лопатой, скальпелем, отбойным молотком у природы. У живой, мы говорим, природа живая. Мы у нее отнимаем эти части тела, органы. Затем, как только это износится и состарится, мы это на помойку, хорошо, если еще и подожжем, а то и не подожжем. Помойки растут, каверны в земле образуются, реки пересыхают, озер не стало, леса вырубили, а мы продолжаем. Водоемы загрязняются катастрофически. Сотни тысяч источников выбрасывают в воздух тонны вредных веществ. Особый вред наносится транспорт. Выхлопные газы автомашин дают основную массу свинца. Износ шин дает цинк. Дизельные моторы – кадмий. И все это тяжелые металлы, которые относятся к сильным токсикантам. Зимой дороги посыпаются химическими реагентами, разъедающими лапы собак и подошвы ботинка. А потом они попадают в снег, почву, атмосферу и в человека. А кладбище, а предприятия, а мусорные свалки. А вы знаете ли, что Россия – это величайшее чудо-страна, имея самую большую территорию на душу населения на Земле, более 80% населения живут в бараках, именуемые что? Крематории душ. Почему? По всему миру многоэтажные здания строятся не ради того, чтобы там экономически хорошо и тогда прочее. Это многоэтажное здание считается социальные дома. Социальные дома. Почему в одно место собирают? Многоэтажное здание было разработано, уже осознанно взято в государственную программу во время коллективизации, когда больше 6-7 человек находится в близком пространстве, физическом близости, мозг, его электромагнитное излучение резонирует другим. Когда 10-15 человек находятся в одном месте, общее подавление инакомыслящих. И во всех странах, где живут бомжи, где живут большинство, люди, которые создают клоаку, их собирают вот такие многоэтажные здания. Весь мир максимум двухэтажный. Только где активно надо работать, где надо... Есть два сторона медали. Хорошая сторона и плохая сторона. Есть бизнес-центры. Если вы смотрите Америку, если вы смотрите Японию, если вы смотрите любую страну, Европу, деловые центры высокоэтажные, там люди стараются не жить. Если там есть... Только выходцы от бывшего Советского Союза начали выкупать центр Лондона, центр Парижа, подняли. А нормальные люди, хоть чуточку знающие, что это такое, ради спасения своих детей, будущее, что дать им, они убегают, живут за городом. Многоэтажные здания, друзья мои, изначально было разработан на удержание людей в состоянии стада. Если собрать всех свет того общества, бизнесменов, политиков, ученых, всех, и когда мы там изучали, кто является выходцем из большого города, это 3%. Максимальный показатель мегаполисы людей, более сильных лидеров дает всего 3%. Хотя могут составлять 90% населения того страны. Потому что уравниловка – это психотронное здание для уничтожения инакомыслящих. Многоэтажное здание, друзья мои, не выдает великих людей. И здесь Вадим Зеланд согласен с Нарбековым.
Для того, чтобы заставить элементы работать на структуру, необходимо поместить их в единое информационное пространство. СМИ, интернет, связь. Попадая в такое пространство, люди сами загоняют себя в ячейки. Людям только кажется, что они самостоятельны в своих мотивах и действиях. Отчасти да, но лишь отчасти. Дело в том, что энергоинформационная структура заставляет человека хотеть именно то, что выгодно ей. У вас нет свободы воли, Дэвид. У вас только иллюзия свободы воли. Я должен в это поверить, принимая решения ежеминутно? Вы вольны выбирать лишь вкус зубной пасты или марку вина к ужину. Мегаполисы все время растут и растут. Житель деревни едет в город в поисках лучшей жизни. Однако пока мало кто задумывается, что жизнь горожан отнюдь не так прекрасна, как кажется на первый взгляд. Большое скопление людей, непрерывно гудящих с утра до поздней ночи машин, плохая экология загазованного города, непрекращающееся строительство высоток, заслоняющих солнце, работа, заставляющая с утра до вечера крутиться, как белка в колесе. Итак, почему же мы все с вами живем в городах? Представь себе автомобиль. Чтобы его заправить, нужен определенный вид топлива. А чтобы нами эффективно питаться, мы все должны быть одинаковыми. Мы представляем из себя источник духовной энергии, который при грамотном использовании можно доить. Его надо просто сорганизовать в нужном направлении. Вот и все. А здесь нужно было переориентировать с одного получателя на другого. Ввести некую самоподдерживающуюся систему, которую один раз ты поставил, и больше тебе не надо туда вмешиваться. Ну, иногда редкие какие-то корректировки, как с появлением христианства, мусульманства и так далее. Христианство отказался от жертвоприношения, их нужно было делать. Появляется мусульманство. Потому что животные тоже душу имеют свою, пусть не такую развитую, как у человека. И тоже в момент смерти происходит выделение энергии, которое дармовое. Мы дармовой источник энергии. Загнанные в города люди вибрируют на одной частоте. Паразиты получают власть над нашим сознанием и жизнью и могут эффективно заряжаться. Подавить волю народа, точно так же, как одного человека. Напичкать его определенной информацией, через средства массовой информации, через образование, через медицину. Самый какой простой способ изменить информированность народа? Через пищу. То есть мы берем, сгоняем всех людей так, чтобы они были отключены от источников питания, там, где сами могут все это делать, сгоняем их в города. И что делаем? Наполняем супермаркеты пищей, которая нам нужна с определенными качествами, и начинаем пичкать. А те блага цивилизации, которые мы получаем взамен своих жизней, телефоны, электрочайники, авто, пол с подогревом, истинно благами не являются. Теплый пол и туалет, централизованное водоснабжение, отопление, канализация, квартира с удобствами, газ, электричество доступны в городе. Все, что нужно, можно в любой момент купить в магазине за углом. Транспорт, телефон, интернет всегда в зоне доступа. Удобно, правда? Возможно, скажу я. Но какую цену платим мы за эти удобства? Вот ты говорил, город — сила. А здесь слабые все. Город — это злая сила. Сильный приезжает, становится слабым. Город забирает силу. Вот и ты пропал. Абсолютно все домашние электроприборы вредны для здоровья живых существ. В большей или меньшей степени. АЭС загрязняет планету. ГЭС уничтожают водную экосистему. Добыча нефти уже привела к катастрофе. Воздух в городе отравлен, воду из крана уже давно пить нельзя. Системы отопления, водоснабжения, канализации загрязняют нещадно реки и водоемы. При этом стоимость услуг ЖКХ зашкаливает. Транспорт уничтожает атмосферу, дороги убивают почву, продукты в магазинах абсолютно все обработаны для увеличения срока годности ядами, антибиотиками. А 90% стоимости любых товаров – оплата услуг посредников, транспортировка, складирование, упаковка, но никак не сам товар. А квартиры, строительные материалы, из которых строят многоэтажки, плюс линолеум, мебель из ДСП, виниловые обои, краски, лаки – все это выделяет в воздух квартиры формальдегиды, которые вызывают рак. Исследования показывают, что иногда концентрация вредных веществ в городских помещениях превышает норму в 50 раз. В итоге
Удобства, на которые, как на приманку, нас заманивают в города, на самом деле таковыми не являются, так как, пользуясь ими, мы убиваем себя, разрушаем свой дом, нашу планету и поставлены в максимальную зависимость от системы. И простейшее отключение электричества приводит мегаполис к апокалипсису. Ну, допустим, ты согласен. И фокус в том, что согласны почти все. Все понимают, что все сказанное выше – правда. Но что делать? Ты не в силах отключить в городе канализацию, вырастить себе еду, изменить систему образования или мировоззрение окружающих тебя людей. Так почему же, понимая все это, ты живешь в городе? Таких, как ты, сегодня очень много. Это активные, сильные, творческие люди, осознавшие свою неразрывную связь с природой и всем миром. Они пробуждаются, идут по пути развития и осознанности. Они хотят жить, не уничтожая планету. Из городов наметилась гигантская волна желающих уйти обратно в деревню. И я думаю, что там, с той стороны экрана, сидит огромная аудитория, которая так или иначе об этом думает, даже если она себе отчета в этом не отдает. Потому что большая часть людей, которые живут в городе, испытывают чудовищный пресс, стресс, постоянное давление каких-то обстоятельств, которые показывают человеку, что он не может здесь решить многие свои жизненные задачи. Даже если он богатый, даже если он успешный. Ну, например, завести нормальную семью нельзя, если ты богатый. Очень часто, потому что ты занимаешься проектами, ты занимаешься поддержанием своего бизнеса. Тебе некогда, ты не можешь приходить домой в 5 часов или в 6 часов вечера. В принципе. А если ты бедный, ты не можешь завести семью, потому что купить квартиру, которая стоит как минимум 6 миллионов там, или 5, да, для большинства людей задача нерешаемая. А ютиться по чужим углам одному еще куда ни шло. Да? А если это с семьей, то это тяжелое испытание. С экономической точки зрения город перестал быть эпицентром экономической жизни. Да? И с точки зрения торговли, в общем, значительная часть торговли ушла в интернет. То, что люди, которые занимаются торговлей, сидят в городе, но это не означает, что этого нельзя делать за пределами города. Я думаю, что у очень большого количества людей где-то так подспудно такой коллективный разум говорит: надо вообще отсюда валить. Это такой запрос, который нарастает. И проблема связана с тем, что валить некуда. Почему миллионы людей еще не встали и не поехали никуда? То есть новая форма богатства, и мы это тоже, в общем, не осознали. Это соединение нескольких компонентов. Земля, вода и солнце, которые позволяют получить новый воспроизводимый ресурс и получать его бесконечно. Плюс технология, которая позволяет из всего этого сделать сложный материал, композитный материал или еще какой-то. Да? Самое главное, что удерживает людей, которые уже, в общем, в этой городской жизни нахлебались, да? Нет понимания, что они, вернувшись или уехав в деревню, могли бы делать как источник заработка. По большому счету, процесс, который происходил 100 лет, выглядел так. Ну, давайте скажем, там 200 лет. Сначала разрушили все общины, потому что надо было загнать людей на заводы, да, города. И тогда город состоял из большого количества дымящих труб, вокруг которой копошились тысячи работяг, над которыми стоял один буржуй. Значит, и поэтому надо было выгнать людей из деревни, и самое главное, сделать человека атомизированным. Он один, да? Он сам за себя, и каждый атомизирован. Система знает о каждом, кто пробудился, и с радостью дает выбор, в кавычках, множество способов реализовать эти благие намерения. Одному предлагается ЗОЖ, другому – сбор мусора в парках, третьи пойдут спасать планету от глобального потепления,
А самые решительные потратят свою энергию на попытки выжить в одиночку на дальневосточном гектаре. Вариантов много, разных, но их объединяет одна главная цель системы – увести тебя от реальных действий, которые на самом деле могут изменить твою жизнь и жизнь всего человечества к лучшему. Ведь есть простой путь – жить в природе, в своем доме, в окружении друзей, лесов и полей. Но чтобы человеку и в голову не пришло посмотреть в сторону свободы, чтобы и не думал он о возможности другой, радостной жизни, чтобы не верил в реальность природного изобилия, его с детства пугают страшилками о лесах, полях и морях, о жестокой дикой природе, где каждая тварь только и думает, как тебя съесть или хотя бы покусать. Кто вообще придумал термин «дикая природа», «дикие звери»? Лучше говорить морские животные, лесные, речные, животные пустынь, полей или степей. В общем, не ходите, дети, в Африку гулять. Поэтому наше послание посвящено разоблачению мифов о жизни человека в его естественной среде обитания в природе. На самом деле чувствую себя весьма глупо, поскольку я уговариваю аквариумных рыбок в том, что жить в океане лучше. Итак, поехали. Миф первый. Жизнь вне города стоит дорого. Сколько стоит гармония? В какую сумму оценить волшебное ощущение легкости, свежести и душевного мира, с которого начинается каждое утро в этом большом доме? Сколько стоит уютная тишина с тиканием часов в соседней комнате и теплым потрескиванием дров в камине? Сколько и кому мне нужно заплатить, чтобы мягко стучала цветущая ветка яблони в окно детской светелки, а ступеньки слегка поскрипывали, а огромные рамы открывались в сад с неизменно молодым, волнующим утренним сосновым хрустом? Высокая стоимость участка земли, проектных работ, строительства дома, согласования и подведения инженерных сетей, газа, водопровода и электричества. Все это правда, если ты играешь с системой по предложенным, читай навязанным ею правилам. Но это дело привычки и понимания целесообразности того, что тебе действительно нужно. Понимание, что лучше – пластиковая супербатарея или печь, современный санузел с итальянской плиткой, полом с подогревом и теплым унитазом, который сливает ночное золото питьевой водой, или компостный туалет, создающий плодородие почвы, ламинат по цене красного дерева или настоящий деревянный пол, бассейн с фильтрами, нагревателями, компрессорами и насосами или озеро с родниковой водой. О правильности выбора можно судить только по его последствиям. Нам навязывается идеология потребления, поэтому давай исходить из того, что действительно нужно человеку. Кроме того, даже самые простые, приблизительные и поверхностные расчеты говорят, что за жизнь в городе ты платишь во много раз больше, чем за аналогичную по уровню жизнь в природе. Итак, первое, что нужно человеку для жизни, это воздух. Он пока как бы бесплатный. Но если хочешь дышать чистым воздухом, пожалуйста, приобретай кондиционеры, фильтры, освежители, увлажнители. А в Японии, например, воздух можно приобрести уже в банках. Если ты выбираешь жить вдали от мусорных свалок, производств и автобанов, то чистый, наполненный ароматом трав и фитонцидами леса воздух, который в городе не купишь ни за какие деньги, ты будешь получать даром от матушки природы. Вода. За воду мы платим давно и много. И опять же, сомневаешься в качестве водопроводной воды? Плати и устанавливай фильтры, очистители, кулеры, покупаем воду в магазине или носи из бювета. Знаешь ли ты перечень элементов, которые добавляют в воду, чтобы ты не умер сразу после того, как сделал первый глоток? Кто контролирует качество воды? А можно ли пить водопроводную воду вообще?
Если нет, то почему? Зачем платить за такую воду? Выбирая место для жизни, убедись, что там есть источник чистой воды, ключ, ручей, родник, река или озеро. И воду ты будешь получать даром от природы. Идем дальше. Еда. Что тут скажешь? В городе ее много, разной степени паршивости. От сравнительно съедобной до ядовитой. Доступ к здоровой пище ограничен высокой стоимостью, редкостью распространения и низким уровнем осознанности населения. А если говорить исключительно о цене, то в стоимости каждого продукта может быть заложено до 400% прибыли посредников. И большое количество магазинов создают лишь иллюзию твоего выбора. Во всем виновата монополизация рынка крупными торговыми сетями. И я хочу, чтобы вы знали, что приходя в магазин, вы переплачиваете свыше 100% торговой наценки за колбасы, сыры, масло и прочие продукты питания. Сегодня торговые сети отслеживают наши доходы, потому что если вам ваш работодатель или государство поднимает заработную плату, пенсию, стипендию, то вы все равно не почувствуете ценность своим деньгам, потому что как только вы будете покупать больше еды, торговые сети сразу просчитают, что выросла покупательская способность, и сразу же поднимут цены, и ваши деньги также обесценятся. Инфляцию сегодня в стране контролирует торговая сеть. Это она нам диктует, что есть, по какой цене и что производить. Когда в последний раз, зайдя в магазин, вы покупали то, что действительно хотите есть? Когда вы купили то, что вы действительно хотите видеть в своем холодильнике? Вы готовы и дальше обогащать торговые сети? Самым полезным питанием любого живого существа является то, что выросло непосредственно в месте его обитания. Парное молоко, свежий сыр, яйца, салат из свежесобранных трав, сезонные ягоды и грибы, овощи, фрукты, корнеплоды, без пестицидов, ГМО и ядохимикатов, домашний хлеб, настоящее масло или только что пойманная рыба. Все эти простейшие вещи стали недостижимой роскошью для горожан. То есть, другими словами, та самая лучшая для тебя еда, что ты получишь даром от матушки природы, в городе тебе будет стоить немало денег. Дальше нам нужна одежда. Выбор опять же за тобой. Сколько и какой тебе нужной одежды. В городе хорошая обувь и одежда стоят дорого. А мода и идеология потребления навязывают покупать все новую и новую одежду. Социальный статус обязывает человека одеваться соответственно. Нарушение дресс-кода грозит наказанием. Тебя уволят или просто не пустят в клуб. А если не купишь must-have, то не будут уважать друзья. В природе же, как ты понимаешь, одежды нужно намного меньше. И каждый свободен выбирать себе такую удобную одежду и обувь, которая ему нравится. Качественная одежда здесь доступна всем. Одежда из льна, хлопка, шерсти, крапивы и конопли, как вторая кожа, оберегает и сохраняет наше тело здоровым. Кроме того, в биосферном поселении человек имеет такую роскошь, как индивидуальный пошив. Многие женщины мечтают шить и вязать своим родным и друзьям одежду. Но в городе на это просто нет времени, а в природе время на творчество не всегда. Человек не может долго находиться в воздухе. Чтобы жить, нам нужна земля. Но не пустыня, скала или болото, а территория с наличием на ней жизненно необходимых ресурсов – воды, дерева, травы, песка, камней и глины. Каждый, кто сообразил, что город не лучшее место для жизни, оказывается перед земельным вопросом. Обычно этот вопрос характеризуется тремя аспектами. Земля стоит дорого, свободной земли нет, оформить ее сложно. Но на самом деле все намного интереснее.
С юридической точки зрения, твоя земля уже твоя. Земля, ее недра, атмосферный воздух, водные и другие природные ресурсы, находящиеся в пределах территории Украины, природные ресурсы ее континентального шельфа, исключительной экономической зоны являются объектами права собственности украинского народа. От имени украинского народа права собственника осуществляют органы государственной власти и органы местного самоуправления в пределах, определяющих настоящей Конституцией. Каждый гражданин имеет право воспользоваться природными объектами права собственности народа в соответствии с законом. В Конституции РФ 1993 года все уже не так однозначно. Конституция Российской Федерации, последняя редакция, статья 9, гласит: земля и другие природные ресурсы используются и охраняются в Российской Федерации как основа жизни и деятельности народов, проживающих на соответствующей территории. Земля и другие природные ресурсы могут находиться в частной, государственной, муниципальной и иных формах собственности. Основной закон Республики Беларусь, Конституция, гласит: раздел 1, статья 13. Недра, воды, леса составляют исключительную собственность государства. Земли сельскохозяйственного назначения находятся в собственности государства. Итак, у каждого гражданина любой страны есть возможность получить землю бесплатно. Способы и механизмы получения земли в разных государствах мы будем освещать в следующих роликах. Поэтому обязательно подписывайся на канал, нажимай на колокольчик для того, чтобы первым узнать о выходе следующих серий нашего фильма. С финансовой стороны, поскольку я надеюсь, твое мировоззрение уже отлично от мировоззрения цивилизации потребителей, то и участок, который нужен тебе, он выпадает из зоны интересов сельскохозяйственных олигархов и депутатов церков, поскольку на нем нет и не должно быть никогда, это важно, асфальтированных дорог, подведенных инженерных сетей. И чем дальше твоя земля от больших городов, тем дешевле. Что же до оформления участка? На самом деле вариантов оформления такое огромное количество, что ты и представить себе не можешь. Все зависит от твоих запросов, убеждений, ожиданий и чистоты намерений. Возможно оформление документов на владение земельным участком ты считаешь ниже своего достоинства. Но многие матерые поселения начинали с самозахвата земли, или, как это называют юристы, спонтанного заселения пустующих территорий. И тогда путеводной звездой тебе наверняка служат труды Льва Николаевича Толстого, в которых он заявляет, что любая собственность, а особенно собственность на землю, одно из главных зол человечества. Но у каждого свой путь. И если ты идешь вместе с нами путем создания биосферных поселений, тогда земля оформляется легко. И государство с огромной радостью предоставляет тебе пакет всех документов на твою землю, перевязанный красной ленточкой. Все в природе создано для сохранения жизни с минимальными энергетическими затратами. Птица строит гнездо за неделю, мышка роет норку за ночь. Здоровый мужчина способен построить, пусть небольшой, но уютный, теплый, светлый дом для всей своей семьи самостоятельно в течение лет. Я это знаю, я это сделал. И я знаю точно, что нет такого человека, который бы не мечтал о своем доме, настоящем доме, где любовь и тепло, где потрескивают дрова в очаге и появляются дети. И просыпаешься под пение птиц, а за окном непременно лес и река и горы. Вот где ты сейчас живешь. Если статистика не врет, и 90% людей Земли живут в городах, то, вероятно, ты живешь в квартире. Возможно, ты даже счастлив, выплачивая посильный кредит за двушку в свежепостроенной многоэтажке. В ней 25 этажей и 10 подъездов, все круто. Но думаю, что когда ты выплатишь кредит, то как раз подойдет время капитального ремонта. И сколько бы денег не собрали с тебя по программе ЖКХ, расходы на ремонт этого дома будут такими огромными, что отремонтировать его будет невозможно. Он крайне быстро приходит в негодность, крайне затратен по обогреву, по обеспечению горячей водой и всем остальным. Отремонтировать его никакие жители не смогут.
Жизнь в собственном доме в кругу людей, неравнодушных к судьбе малого сообщества, создает другого человека, свободного и ответственного. Алексей Народ. А кроме дома, у тебя есть мастерская, гараж, мансарда, погреб. Чего нет и никогда не будет в городе. Здесь у каждого может быть велосипед, собака, лошадь и даже домик на дереве для детей. Подросткам есть где играть в казаков-разбойников и устраивать концерт. Тут может родиться новый Оша, Достоевский или Стив Джобс. Все великие мудрецы, философы, успешные люди родились и росли вдали от больших городов. Ты тут свободен. Сам несешь ответственность за свой дом. Никто тебе не обещает капремонт, и ты не претендуешь на это. Все выигрыши, как ни посмотрим. Но система не хочет, чтобы все жили хорошо. Я строил экологичное и недорогое жилье, но оказалось, что это никому не выгодно. Строители, архитекторы, девелоперы и чиновники не могут работать с дешевым жильем. На нем не заработаешь. Нечего украсть. Для производителей традиционных строительных материалов солома – серьезный конкурент. Это невыгодно и для государства. Если перейти на дешевое строительство, упадет валовый внутренний продукт. Экостроительство нужно только потребителям, но они не заказывают музыку. Когда строители окончательно поняли угрозу, поддержка экостроительства была свернута. Подрядчик, который, работая со мной, показал, что может строить в 2 раза дешевле, уволили и выжили из стройиндустрии. Когда я пришел за последней подписью для строительства первого автономного дома в Минске на бюджетные средства, мне прямым текстом сказали: ты хочешь всем показать, что можно строить недорого? Не подключаться к сетям и не платить коммунальные платежи? Этого нам не надо. Евгений Широков. Обеспеченных, независимых, осознанных человеков, еще и объединенных в настоящее крепкое содружество, не запугаешь, не оберешь до нитки, не погонишь на братоубийственную войну или на выборы. Итак, любой относительно здоровый мужчина может своими руками построить за лето дом для своей семьи. Без строительных компаний, без архитекторов, без магазина стройматериалов и без разрешений бумажек. Дома из природных материалов строятся легко и быстро. Есть технология и практика очень простого, недорогого, быстрого каркасного строительства. Например, дома-купола или дома из самана. Такой дом не требует тяжелой техники и дорогих строительных материалов. Вся необходимая проектная документация доступна в сети. Малоэтажное каркасное строительство делает вас свободными от системных требований. Легкий дом-купол не требует согласования, так как не нуждается в тяжелом фундаменте. Он воспринимается системой как временное сооружение. А живя в природе, создав простые коммуникации, самостоятельно обеспечив свой дом водой при помощи гидротарана, теплом, например, печь-ракета или русская классическая печь, и электричеством, солнечный панель, микрогэс, ты делаешь кардинальный шаг к выходу из этой системы. Общая стоимость строительства такого дома площадью 50 метров квадратных может начинаться от 500 евро, что ясно совершенно несравнимо по стоимости с покупкой квартиры аналогичных размеров. А автономное электро-, водо-, теплообеспечение избавляет тебя от необходимости оплачивать владельцам жилищных хозяйств их дворцы и яхты. Так ты становишься свободным от системы суверенным. И абсолютно нет никакой нужды отказываться от выверенных инженерных решений. Гидротаран, солнечные панели, вакуумная безнасосная подача воды, геотермальные насосы, двигатель Стирлинга, солнечные коллекторы, биогазовые установки, мини-ГЭС – все это возможно, доступно, частично может быть даже сделано из подручных материалов и сразу или со временем установлено на твоей территории, таким образом обеспечивая тебя автономностью и комфортом. Подведем итоги. Миф о дороговизне жизни человека в природе создан и внедрен в сознание специально, чтобы не допустить массового исхода рабов из гетто, называемых городами. Паразитам не нужны твои фантики, ведь им и так принадлежат деньгопечатные станки. Тем более сейчас даже нет необходимости морать бумагу, просто вводишь необходимое число нулей на цифровом счету. Им
нужна твоя зависимость, энергия страхов и желаний, внимание, твой добровольный отказ от своих истинных целей и природных прав. А то, что действительно необходимо тебе для жизни – воздух, вода, земля, одежда, строительные материалы – природа постоянно воспроизводит и отдает человеку бесплатно. Единственное, что мешает тебе прямо сегодня начать жить свободно и счастливо, в здоровье и радости, в окружении изобилия и красоты природы, это отсутствие знания и поддержки. Все это мы готовы дарить тебе. Вселенский кон свободы выбора никто не вправе отменить. И знания, и опыт уже сейчас постепенно открываются нам и нарабатываются первопроходцами, теми, кто возвращаются к истокам, домой, в природу.